спешим поздравить всех. Пусть у нашей чудо-елки не смолкает звонкий смех. Настя, Афиночка, вот идите. Настя, иди. Настенька, давай. Афиночка тоже вот идите. Здравствуй, елочка, подруга. Я сыпну тебе на ушко, что очень я тебя люблю. И тебе песенку впою. А я, елка, твой дружок, покажу свой каблучок. Вместе мы потопаем, в ладошки мы похлопаем. Елка, елочка, давай с нами пляску начинать. Thank you.
Говорят, под Новый год чудеса случаются. Возле елочки нарядно сказка начинается. Слышите? Ежок хрустит. Видно, кто-то к нам спешит. Белый снеговик. У меня морковкой нос. Еще люблю я мороз. Люблю у елочки кружиться. Кажется, не опоздал. Ребятишек полон зал. Здравствуйте, ребята. Да. Здравствуй, снеговик. Вы меня в игру возьмете? Да. А в хороводе вы споете? Да. Ну, детсадовский народ, кто со мною в пляс пойдет? Я. Пошлите все вместе.
так же стало в зале. Кажется, сейчас растает. Давайте помашем, ребятки, на снеговика. Помашем, помашем, помашем. Сильнее, таем, таем, не могу. Скорее машем, машем. Надо принести водицы, чтобы снеговику напиться. Так, водичка даем. И снеговику даем водичку. Я водичка даю. Хорошая, колоть. Дайте тише. Обольюсь. Вот какой ты озорник сегодня, снеговик. Есть такой, подтверждаю. А сейчас зачитаю интересное письмо. А вы отгадайте от кого? Берите. Давай, интересно, снеговик, от кого же письмо? Кто приходит в каждый дом? Новый год с большим мешком. Правда? Я тоже жду Деда Мороза. Верно, это Дедушка Мороз. Борода и красный нос. Ну, мне пора бежать. Вам желаю не скучать. Да, не скучать. А сейчас мы с вами прочитаем, что же за письмо нам оставил Дедушка Мороз. Так, вот такой красивый у него конвертик. Какая интересная бумажка у него, смотрите, со снеговичком. Что-то написано. Я спешу из доброй сказки, чтоб подарки подарить. Целый год ребят не видел и хочу их удивить. Но заблудился я в лесу и дорогу не найду. Ребятки, давайте поможем Дедушке Морозу найти дорогу к нам. Давайте будем его звать громко-громко. Дедушка! Дедушка Мороз! Еще раз. С ним седая вьюга нам песни зимней поет. И ветер северный проказник вам весть прекрасную принес. Что к вам на бал, что к вам на праздник, спешит волшебник Дед Мороз. Чудесный праздник новогодний, стучит к нам зимнее окно. И рады мы, что нам сегодня здесь повстречаться суждено. И в карусели ярких красок веселье кружится теперь. Не зря в страну волшебных сказок мы нынче отворили дверь. Здравствуйте, ребята! Здравствуйте, гости дорогие! Здравствуйте! К вам спешил на праздник я. А туда ли я попал? Туда, дедушка, туда. С Новым годом тебя. Проходи к нам с елочкой, у елочки нашей. Спасибо, мои друзья. Выходите. Мы тебя так долго ждали. Стихи учили, песни. Выходите, выходите смелее. Подождите, пожалуйста. Вместе встретим Новый год. Веселее, веселее, шире круг, крепче за ручки берите. Здравствуй, Лютенька, Снегурочка. Помоги нам хоровод построить. Так, кто не встал в хоровод? Все встали, молодцы. Thank you.
чудесную песню спели про елочку. А поиграть в игру вы хотите? Да! А мороза не боитесь? Нет! Не боитесь? Шире круг! А мы сейчас проверим, как вы мороза не боитесь. Будьте внимательны. Покажите ваши ручки, любят ручки поплясать. Ручки, ручки, я покажу. Если морозу надо ручки убирать. Прячем ручки, прячем от деда мороза ручки. А жар спрятал. Ну-ка я сейчас посмотрю, что ручки не спрятал. Того за ручки морозится. Покажите ваши ножки. Ножки показали. Ножки поплясать. Вот сейчас на морозу надо ножки упирать. Спрятали ножки от деда мороза. Спрятали, а дед посмотрит, кто не спрятал ножки. Кого на морозе дед мороз? Все спрятали ножки, молодцы. Покажите ваши ушки, ушки любят поплясать. Если часу там морозу надо ушки убирать. А кто ушки не спрятал? Кто не спрятал ушки? Ой, за ушки морозится. Все спрятали ушки, молодцы какие. Покажите ваши щечки, любят щечки поплясать. Если часу там морозу надо щечки убирать. Ой, прячем, прячем щечки от Деда Мороза. Кто не спрячет щечки, того я за щечки ущипну. Ух, все спрятали. Ну, молодцы, ребятишки, славно справились с игрой. А теперь занимаем свои стульчики. Будем праздник продолжать, будем Новый год встречать. Где все на свои места? Вот молодцы, вот умные, так я тут поговорю. Весело у нас сегодня, в зимний праздник новогодний. Только елочка грустит, огоньками не блестит. Эту мы беду поправим. Помоги нам, дед. Помогу я с удовольствием вам елочку зажечь. А для этого нужен мне посох мой волшебный. Ты к нам без посоха пришел, дедушка. А посоха-то и нет. Ребята, вы не видели мой посох? Нет, я без посоха пришел. Ты без посоха пришел, дедушка. Что за дел я натворил? Дома посох я забыл. Придется в сказку возвращаться. Там мне посох поискать. Вы, ребята, не расходитесь. Посох я найду, вернусь, будем праздник продолжать. Мы ждем тебя, дед. Долгий путь.
путь в лесу прошел, а посох так и не нашел. Оказывается, он здесь на празднике у вас. Да, дедушка. Ой! Лисичка еще забрала. Лисичка забрала. Посох твой лисичка забрала. Да. И на праздник, да, теперь она вынесла. Ох, лисичка. Ну, огоньков на елке мало, дедушка. Часть лисица поснимала. Да, поэтому и беду поправим. Елочку гореть заставим. Дед Мороз, прости лису. Обнаружила в лесу, что в мешочке не огонечки, а волшебные снежочки. Что же делать? Вредничать я больше, ребята, не буду. Простите меня, пожалуйста. Простим лесу. Простим, да? Но пообещала исправиться. Простим лесу. Ну что ж, друзья, мы будем праздник продолжать. Будем Новый год встречать. И мешок отдам. Прости. Нужно елочку зажечь. Скажем дружно. Раз, два, три. Елочка. Красавица лесная надела праздничный наряд и к себе зовет ребят. Становитесь, ребятки, вокруг елки в хоровод. Веселее, веселее. Много, а превращаю вас в машинку. Едем как машины, едем день. Замечательные машинки. Продолжаем играть. В мешке моем подарков много, а сейчас, детишки, превращаю вас в мячики. Скажем, скажем, как мячики любимые. Вот так. Молодцы! Как техника! Вот так! Раз, два, раз, два! Вот какие у нас пять сестровы! Так, так! Продолжаем играть! Ребята, превращаю всех в паровоз! Теперь все по своим местам садимся. Мы здесь, мы здесь, мы здесь, мы здесь, мы здесь.
Очень славно поиграли, но немножко я устал. Я немного посижу, на ребяток погляжу, хорошо? Давайте, ребятки, еще покажем Деду Вороне, как мы умеем танцевать. Давайте встаем, поработаем. Белочки, зайчики, все будут. Мы с вами поиграли? Да. Да? Играли? Да. Не слышу. Да. Песни пели? Нет. Как нет? Пели песни? Да. И плясали? Да. И у елочки кружили? Да. Ничего не позабыли? Подарки. Что забыли? Подарки. Я веселый Дед Мороз, всем подарки я принес. Эй, сани мои, самоходные, скороходные, на праздник нам скорее летите и подарки нам везите! Так, с Новым годом, родители! Это, конечно, подарок.
пора настала, прощаться вам пора. Под голубым небесным сводом звени наш праздник веселей. Я с новым счастьем, с Новым годом спешу поздравить всех друзей. С Новым годом! Видно, это Новый год, бродит за околицей.